Самое интересное – это история, конечно, всегда. Потому что если просто выходить и говорить, что вот это вот так, а это сяк, тогда людям непонятно, откуда оно взялось. Если вы думаете, что а, вы, произнося, переводите, и вот это есть английский язык, но это дорога в никуда. Оказывается, что когда мы слышим просто слышим что-то и умеем воспроизвести, то роль и значимость вот этих вещей значительно выше, чем та, которую мы пытаемся запихнуть себе в мозг с помощью и при помощи преподавателей, учебников и так далее. В той системе, по которой меня учили, я также и работал. добрый вечер меня зовут олег мурашов и я сейчас расскажу вам ну надеюсь интересные вещи для вас Чуть интересно нормально но говорить то люди не могли Такая система передачи информации я называю линейная, ну или плоскостная. Она себя изжила. Я очень часто говорю по-английски, просто, ну, хожу по улицам, рыдаю по-английски. За буквально там, один час мы получили понимание того, какой должна быть идеальная методика изучения там, языка английского. Увидела эту логику между как образуются слова и насколько проще можно быстрее учить их. Вот эта простота, самоподхода, ну как бы она. Видна в нем, что он совершенно не усложняет ничего. Сразу видно, что человек незаурядный и очень, очень располагает. Вот сейчас нам рассказали, как можно посмотреть на английский язык абсолютно с другой стороны. Это совсем другая идеология изучения английского языка. Я теперь понимаю, почему э, говорится так или иначе, почему применяется то время. Ну, английский язык это логический язык, логический. Там есть порядок определенный. Очень много правил. Ну, например, существует такое правило. То, что подразумевается, можно не произносить. Ну, представьте себе. То, что подразумевается, можно не произносить. В русском языке это недопустимо. Русский язык не является логическим. Мы в русском языке слова можем ставить ну, в различном порядке. А в английском языке это, как правило, невозможно. Вот это главное отличие.